Хорошего, доброго настроения в ваш юбилей, хороших воспоминаний от ваших родственников из Грузии, из Молдавии и из России. Счастья вам и хорошего, доброго настроения и естественного самочувствия. Всего-всего вам хорошего. Дорогая Ирина Дмитриевна, ну, честно говоря, даже не верится, что такой огромный путь пройден, но я уверена, что впереди ждет еще много хорошего, доброго, теплого. От всей души желаю вам увидеть много правнуков, уже правнуков, внуков уже много. Ну, можно, конечно, не останавливаться на достигнутом, всегда есть куда идти дальше. Но вам от всей души желаю, чтобы вы получали удовольствие от каждого нового дня, чтобы у вас было крепкое здоровье, хорошее настроение, чтобы близкие вас поддерживали, а я очень верю и в то, что так оно и есть. У вас огромная семья, вы столько всего в жизни сделали, вырастили прекрасных, достойных детей, замечательных внуков. И я надеюсь, что вы сейчас получаете достойные плоды своего труда, как и матери, и бабушки, замечательного, хорошего, доброго, искреннего человека. Мы вас очень любим, к сожалению, не все смогли к нам присоединиться по разным причинам, у кого-то экзамены, кто-то работает, но все попросили передать вам большой привет и искренние поздравления. С днем рождения! И привет из Израиля! Посвящается Ирочке. На берегу река Кура есть город, что манит всегда. Тени аллеев платанов, ароматы тбилисских базаров, как сладко звучат слова Марджанишвили, пахлава и острый вкус на губах хаши, пхали, чехетма. В городе этом Ира росла, в городе этом семью создала, а сегодня Ирина семья захватила два материка. Возраст вовсе не помеха, будь здорова. И готова 100 хинкалей налепить, чтоб семейку накормить. Счастья и радости тебе желаю,
получай удовольствие от своих детей и внуков, и главное, радуйся жизни. Дорогая Ирочка, у тебя юбилей. Но я должна тебе сказать, ты человек не возраста. Я тебя знаю почти 50 лет, и ты не меняешься. Как была потрясающая мама, замечательная хозяйка, полная энергии, положительных эмоций, только добавилась еще одна роль – изумительная бабушка. Дай Бог тебе и дальше сохранить свой оптимизм, иметь много радости от близких, здоровья тебе на долгие годы в окружении любящих тебя людей. Привет, Ирочка! Поздравляю тебя с юбилеем! Желаю тебе крепкого здоровья, хорошего самочувствия, спокойствия и чтобы тебя всегда окружала любовь близких. Любим и целуем. Сам давай без кислого джантелова и хави бедли дитхам сицовскле свилепси да свилисвилепси суга харевули хопилика. Ирина, чему сихарулдо? Ძალიან მენატრები. Მიხარხარ გილოცავ დაბადების დღეს, მეთმა ბევრი დაბადების დღე მომალოცინა. ძალიან გვენატრები. როდის ჩამოხვალ? ესე უნდა დავიწყება, ხო? მე უბნეოდი, რომ წახვიდოდი, ისე დაბრუნდებოდი, მაგრამ აბა, ელოდები და არ ჩამოდიხარ. როგორ არის ნატა თავისი ბავშვებით მომიკითხეს უყველა. Ღმერთმა სულ ბედნიერები გახარებულები გამყოფოთ. Ძალიან გამეხარდა შენი შვილიშვილის წინსვლა. კახა ძალიან გახარებული მოვიდა და მითხრა, რომ ბავშვმა ოლიმპიადა მოიგო. გაგვახარა ძალიან. ეგრია გენაცვალე, უგულავები აბა სხვანაირად არ იქნებიან. ყოველთვის წინსვლა ვენახის მათი. ყოცნი ძალიან ბევრს და გელოდები, რომ ერთი ჩვენ რო ვიცით, ისე ვილაპარაკოთ მთელი საათი ტელეფონში. ოცნი კიდევ ნატა მომიკითხე თავისი ოჯახით. მაგარი მომიჭირა მეტრები ძალიან, როგორც ამდების დღესაც მოწესს. მითხა რომ კარგად იყო ჯანმრთელა თუ გულიერა თუ შეიძლება საყარელი შეიძლება და შეიძლება. მინდა ჩხარო ჩამოკიდე ის პერი იყო ძიხანსა. მინდა ჩხარო ჩამოკიდე. გილოცავ დაბადების დღე მიხარია რომ 80 წელს გახდი უფრო მეტი და დიდხანს უნდა იცოს ხო ჯანმრთელად უნდა იყო აბა შენაც გამაგრე ლამაზი ამ საყვარელი ლამაზი ადგილი და ნაბარეული და გილოცავ დაბადების დღეს ირა наша большая семья поздравляет вас с днём рождения с вашей великолепной датой живите счастливо богато до 120 лет и продолжайте быть прекрасной мамой. С таким же чувством юмора, да. Который вы имеете. Да, такой же прекрасной мамой, прекрасной бабушкой. И готовьте завтраки, мы их помним. Спасибо. Пока. Мазальто. Привет. Всем добрый день. Тетя Ирочка, привет. Гилоцав дабадебис дгэс. Поздравляю вас с днем рождения. Тетерочка, вы для меня моя память о прекрасном детстве в солнечной щедрой Грузии. Помню, что обожала ходить к вам в гости. Всегда так было все там вкусно, вас приятно, гостеприимно. Даже на море как-то вместе съездили. Ой. И спустя 30 лет встретились в другой стране, это было очень-очень интересно. Я считаю, что вам есть чем гордиться в своей жизни. Вы вырастили замечательных, классных детей. У вас прекрасные внуки и внучки. И хотелось бы вам пожелать еще долгой жизни, интересной, насыщенной, ну, крепкого здоровья, яркого солнца, голубого неба, положительных эмоций. И самое главное, когда будете праздновать 90 лет, не забудьте пригласить меня в гости. Мы с Наткой обязательно приедем. Пока! Целую! Дорогая Ирина Дмитриевна, поздравляем вас с днем рождения, с юбилеем. Желаю вам крепкого здоровья, бодрости духа и долгих лет жизни. Еще. Ирина Дмитриевна, июнь шел непростой. Но розы
жизнестойкие цветы. И нас без всякой визы гостевой ждал океан душевной теплоты. И зазывая, клен стучал в окно, смутясь, рябина прятала лицо. И нам уже казалось все равно, Лонг-Айленд это или Тбилисо. С днем рождения! С юбилеем! На фоне нашей прекрасной страны, твоей любимой Грузии, мы поздравляем тебя с твоим юбилеем. И, конечно же, желаем тебе всего самого лучшего на свете. Если ты перевернешь свою восьмерку, то ты поймешь вот размер того, чего мы тебе желаем. Здоровья, в жизни, во всем, в отношениях с твоей прекрасной семьей. Всего самого лучшего. Ира, я тоже хочу тебя поздравить с юбилеем. Пожелать тебе всех-всех благ этого мира, бесконечной любви, бесконечной жизни с твоими родными и близкими. Привет тебе из Грузии и ждем тебя здесь с распростертыми объятиями. Ира, а это наш виноградник. Если тебе интересно, когда приедешь, мы ждем тебя здесь в гости. Это наш двор. Мы будем рады приветствовать тебя С днем рождения тебя, Ирочка, дорогая! Мы тебя любим, помним и очень-очень скучаем. Дай Бог тебе в течение многих долгих лет получать поздравления от твоих близких и любящих тебя людей. Ирадейда гилоцавт, чамптелат и хавит, дитханс, бедни ирад. Мэтч виндаломил чоила дебоди лоцав дабадептитес. Коцмит, целуем, пока-пока. Ира, поздравляю с днем рождения. Всего-всего наилучшего здоровья и долгих лет жизни. Пока. Тетя Ирочка, поздравляем вас с днем рождения. Желаем вам самого главного здоровья. Все остальное у вас есть. Прекрасное окружение, прекрасная семья. Вы у нас такая продвинутая в компьютере. Все хорошо. Так что здоровья, здоровья и долгих лет жизни. Поздравляем еще раз здоровья вместе с вашей семьей, с вашими внуками. Чтобы все у вас было хорошо и долгих лет жизни. Ура! Ура! Ира, от всей души сердечно поздравляю с юбилеем. Пожелаю долголетия без болезней. Пожелаю тепла семейного очага, любви детей, внуков. Не терять бодрости духа. Надеюсь, в дальнейшем обязательно встретимся, увидимся. Люблю, пока-пока. Ага, тетя Ира. Тетя Ира, присоединяюсь к маминым поздравлениям. Ну, а тебя еще раз хочу вам пожелать долгих лет жизни, здоровья, радоваться этой жизни вместе со своими прекрасными детьми и внуками. И, может быть, действительно мы когда-нибудь все-таки будем надеяться, встретимся. Целуем вас. Всего самого хорошего. Я поздравляю вас с днем рождения. Безмерно рада видеть, как вы наслаждаетесь каждым днем, каждым мгновением в своей жизни. Вы вырастили потрясающих детей, замечательных внуков, не за горами правнуки. Я хочу вам пожелать много-много здоровья, чтобы вы оставались всегда такой же активной, такой же позитивной,
чтобы у вас всегда горела вот эта искорка жажды жизни, которая заражает нас всех, ваших близких людей, которые рядом с вами. Поздравляю вас всей души, люблю, целую, обнимаю. Ваши дни. Дочка моя, дорогая Мамида, поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю тебя с этим юбилеем. Желаю тебе счастья, здоровья. Чтобы отличное настроение всегда наполняло тебя. Чтобы ты радовалась успехам своих детей и внуков. И, надеюсь, в ближайшем времени и правнуков. Горячо обнимаю тебя и целую. Твой Димочка. Тетя Ирочка, поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе здоровья, долгих-долгих лет жизни, чтобы ты всегда была такой счастливой, радостной, чтобы тебя окружали твои любимые внуки и дети. Мы обнимаем тебя, крепко целуем, жаль, что не рядом с вами, но душой мы разделяем сегодня этот праздник. Мы вас очень-очень любим и очень скучаем. С днем рождения, мы вас очень любим и поздравляем. Поздравляю тебя с юбилеем. Желаю тебе большого здоровья. Остальное у тебя все есть. У тебя прекрасные дети, прекрасные внуки, которые тебя очень любят и стараются тебе все сделать, чтобы тебе было приятно. Желаю тебе всего-всего хорошего. Мы должны жить ради них. Целую тебя крепко. Ирочка, здравствуй, я тебя поздравляю с днем рождения. Хорошо бы, конечно, за столом. Ну, что делать, жизнь развела нас. Надеюсь, что у тебя все хорошо, потому что дети тебе устроили такой юбилей. И... желаю тебе еще многие-многие-многие лета справлять день рождения. Целую тебя, обнимаю, твоя Ляля. Ира, моя дорогая, не удивляйся, тебя поздравляет твоя одноклассница Луиза Зарандия. Желаю тебе здоровья, счастья. Наслаждайся своими внуками, детьми. Что в нашем возрасте главное? Здоровье. Надеюсь, встретимся и долго будем говорить, вспоминать. Целую тебя крепко. Здравствуйте, милая Ира. Я Дианина дочка Инга. Дианы, к сожалению, нету с нами, но я от нее много хорошего о вас слышала, и ваше имя у меня на слуху. К сожалению, мы не встречались, но я заочно вас очень люблю и желаю вам здоровья, счастья, долгих лет жизни, и чтобы еще много-много лет мы могли вас поздравлять. Я вас целую, обнимаю и желаю... всего-всего-всего наилучшего. Счастливо. Муа. Дорогая Ирочка, поздравляю с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, хорошего настроения и удачи во всех твоих делах. Я с благодарностью вспоминаю детство свое, когда мы жили на Мартянишвили. Ты устраивала нам великолепные карнавалы. Ты была организатором, руководителем. Мы украшали двор, читали стихи, играли в игры, пели, танцевали, одевали мамины платья. И все это было связано с тобой, и всем этим руководил, с тобой и всем этим руководила ты. Ирочка, желаю тебе, чтоб ты была бы всегда молодой, чтоб душа... годы – это ерунда. Главное, чтоб ты была молодой, а ты молодая душой. Ты человек умный, чуткий, добрый. Я желаю, чтоб все святые тебе всегда помогали. Пусть Господь благословляет тебя и всю твою большую семью. Крепко тебя целую, обнимаю. Ирочка,
С днем рождения поздравляю, долгих лет тебе желаю, быть всегда красивой, быть и друзей своих любить. Моя дорогая, желаю тебе здоровья, счастья, всего самого хорошего и до скорой встречи с нами. Крепко обнимаю и целую тебя. Все. Ира Дмитриевна, Гилуцо Табатрибис Дрес. Дайсарит Мравалс, Беднира Джамтелат. Гисурот Велапер Саук Этисос Цховребаши. Беднири Опилихавит Ткени Швилебис Да Швили Швилебис. Ткени Штаумалубис Цармат Эбит. Да Ковелиц Ингадат Гмули Набиджит. Пойла Залиян Мовинатрет. Кидевертхел Гилуцо Табатрибис Дрес. Да Мравалс Давесрот Лав ყველანი ერთად ბედნიერად არეთ თქვენს დაბადების დღეს. გაიხარეთ, ვიყვარხართ, ყველა ძალიან გვინატრებით. ბებო, გილოცავ დაბადების დღეს. გისურვებ ყველაფერს კარგს, ჯანმრთელობას პირველ რიგში. ასლამდეც ახალ, მეცაც ახალ და სულ ჯანზე იქნები და ყველაფერს კარგს ისურვებ. საუკეთესო ბებია, გილოცავ დაბადების დღეს. Эба кисуя палатес, салкетес, чанфеловас, пенгиреба, сихарулста, палатес какс. Упали его шеем пароль. Чуэни гулеби мудам эсэ каги хара винозды, чуэнки дэ цармата эбит, дабы бунам винозы сихарули уган. Мина трэби дам икар хар. Ода, эдло, чему хол хингалс гагасу нигеб. Чему сапарело Ирина Димитриевна, килоцар таба дэвис гэс. Их хотите бедные редко сапарешь филептан да швили швилептан ертан. Дорогая мама, искренне сыновей любовью поздравляю тебя со знаменательной датой, своим 80-летием. Пожелаю тебе всего самого наилучшего, долголетия, чтобы радоваться успехам своих многочисленных, талантливых и неповторимых внуков. Будь здорова, дорогая. Счастья тебе и радости. Ура!